Ты сейчас стоишь на грани понимания одной из самых мощных и недооцененных истин в игре с женщинами. Интимная близость никогда не возникает из слов, из пустых уговоров или из эмоционального нытья. Стоик – мужчина, который не просит, не умоляет и не пытается понравиться. Он создает такую концентрацию внутреннего напряжения, такую холодную, неподкупную атмосферу вокруг себя, что женщина просто не может устоять. Представь ситуацию. Большинство мужчин бьются в лепешку, выплескивая эмоции, пытаясь доказать свою ценность через слова, подарки, лайки, сообщения, и все это превращается в слабость, в подставу, в отчаяние, которое женщины чуют на расстоянии километров. Стоик же действует по-другому. Он не вступает в эмоциональные разборки, он не пытается объяснить или оправдаться, он просто становится центром силы и контроля, и это напряжение не психологическое давление в лоб, а тонкий невидимый магнетизм, который вызывает у женщины непроизвольное желание сдаться. Почему? Потому что женщина подсознательно ищет мужчину, который не потеряет контроль, который не испугается ее капризов и не позволит ей командовать собой. Именно это напряжение, сжатое в молчании и стойкости, настоящий триггер ее страха потерять возможность быть с таким мужчиной, потому что у стоика всегда есть выбор, а у нее нет. Стоик не объясняет, не оправдывается, он не говорит «пожалуйста, останься». Он просто создает атмосферу, в которой женщине страшно отступать, потому что она чувствует, что этот мужчина не по зубам и не станет терпеть слабость. Ты когда-нибудь замечал, что женщины тянутся к мужчинам, которые ведут себя, будто все уже решено? Не потому, что они что-то сказали, а потому что их присутствие само по себе создает напряжение, провоцирует желание сдаться, подарить себя. Это и есть настоящая сила стоицизма в сексуальной игре, когда слова заменяет холодная, твердая внутренняя позиция. Ты хочешь узнать, как выработать этот навык, чтобы получить интимную близость без единого слова? Тогда забудь про разговоры. Забудь про жалобы и уговоры. Стань стоиком, который не боится быть собой, который не зависит от чужого одобрения, который сам диктует правила игры. Это и есть путь к тому, чтобы женщины не просто хотели тебя слышать, а хотели тебя иметь. Потому что ты создаешь внутри нее состояние, когда она теряет контроль и отдается без слов. Неважно, кто она, что говорит или как ведет себя, если ты станешь источником этого внутреннего напряжения, она не сможет устоять. Вопрос не в словах, а в том, что ты из себя представляешь. Ты готов перестать быть мальчиком, который просит и оправдывается, и стать мужчиной, который молчит, но говорит громче любых слов? Комментируй, если когда-нибудь сталкивался с ситуацией, где молчание и холодность заводили женщину куда сильнее любого разговора. Почему большинство мужчин так и не понимают эту простую истину? Потому что им удобнее прятаться за словами, чем работать над собой. Ты готов выйти из зоны комфорта и научиться создавать это напряжение, от которого женщина теряет контроль. Это не магия, это стоицизм, отточенный до предела. Не бойся тишины, бойся быть слабым в ней. Если ты думаешь, что слова — это ключ к женскому сердцу и телу, то ты глубоко ошибаешься. В реальности слова — это лишь пыль на поверхности, отвлекающий шум, за которым скрывается настоящая суть игры. Энергия мужчины, его внутренняя вибрация, которая говорит громче любых разговоров, объяснений или обещаний. Женщина не слушает твои слова так, как ты думаешь, она чувствует тебя на уровне инстинктов и подсознания. Твой настрой, твою силу, твою уверенность или ее отсутствие. Если ты молчишь и при этом источаешь неуязвимость, если в тебе нет ни капли сомнения, страха или нужды,
Ты становишься магнитом, который притягивает ее внимание и желание без единого слова. Это как статуя из мрамора, холодная, неподвижная, но внушающая трепет и уважение. И если ты думаешь, что нужно быть разговорчивым и эмоциональным, чтобы добиться близости, то ты просто не понял природу женского влечения. Женщина чувствует, когда мужчина силен и независим, когда он не нуждается в ее одобрении, когда он просто есть. И в этом присутствии она видит гарантию своей безопасности и страсти одновременно. Твоя энергия — это твоя правда. Она не может быть притворной или поддельной, потому что она живет в каждой клетке твоего тела, в каждом взгляде, в каждом движении. Ты можешь молчать часами, но если твоя энергия кричит «Я хозяин своей жизни», она возбудит в женщине желание, которое невозможно заглушить словами. Сколько раз ты видел, как парни трещат без остановки, а потом удивляются, что женщина отвернулась? Потому что у них нет энергии, у них нет внутреннего стержня, который молчанием и спокойствием создает ту самую магнитную силу. Ты можешь говорить, что хочешь, но если внутри тебя нет этой мощи, ты обречен быть для нее просто фоном. Запомни, женщины — мастера считывать энергию, и им все равно, что ты говоришь, если внутри пустота. Ты хочешь научиться быть этим мужчиной, чья энергия говорит сама за себя, кто не нуждается в оправданиях и объяснениях, кто не зависит от реакции женщины. Тогда начни с внутренней работы, дисциплина, контроль над эмоциями, развитие стойкости и уверенности. Вот твоя база. Не бойся молчать, бойся быть пустым. Ты готов перестать бегать за словами и начать владеть энергией? Напиши, если когда-нибудь чувствовал, как твоя энергия меняла все вокруг без единого сказанного слова. Почему большинство мужчин так боятся тишины? Потому что в тишине раскрывается их слабость, и им нечего сказать миру. А ты, будешь ли ты тем, кто говорит через молчание и уверенность, или останешься тем, кто кричит и просит? Выбор за тобой. Слушай внимательно. Самое страшное для женщины не просто отказ, а отчаяние мужчины, который жаждет близости как воздух, как вода, который становится пленником своих желаний, и это чувство просачивается в каждое его движение, каждое слово, каждую мысль. Женщина моментально это чувствует, и что происходит? Она не испытывает желания, она видит слабость, зависимость, необходимость, а это для нее сигнал к отстранению и даже презрению. Мужчина, который жаждет близости, становится пешкой в игре женщины. Она начинает играть с ним, манипулировать, выкачивать энергию, растягивать процесс, оставляя его в состоянии мучительной неопределенности. Но вот контраст. Мужчина, который не нуждается в близости, который не гонится за ней, а живет своей жизнью, движется вперед с холодной ясностью, вызывает у женщины эффект магнитного притяжения, вызывая в ней непреодолимое желание сама отдаться, сама сделать шаг, сама разрушить барьеры. Почему? Потому что в этом мужчине она видит силу, контроль и свободу. 3 кита, на которых держится ее подсознательное влечение. Когда мужчина не страдает и не выпрашивает, он становится вызовом, загадкой, которой хочется разгадать, которой хочется завоевать, но не в привычном смысле, а через собственное желание, а не через его просьбы. Женщина устала от мужчин, которые умоляют и преследуют. Ей нужны те, кто заставляет ее самой принять решение, потому что именно это дает ей чувство власти и контроля в момент близости. Ты можешь быть тем мужчиной, который ставит себя выше своих желаний, который смотрит на интим как на бонус, а не как на цель жизни, и тем самым вызывает у женщины страсть и желание подарить себя, не чувствуя давления, а ощущая свободу выбора. Это высшая школа мужского контроля — отказаться от навязчивой жажды и стать мужчиной, который не нуждается, но желанен, который не просит, но получает, который не цепляется, но владеет ситуацией.
Вопрос тебе: можешь ли ты перестать быть зависимым от результата? Готов ли ты отказаться от жалости к себе и перестать гоняться за эмоциями, чтобы стать магнитом для настоящей женской страсти? Напиши, если ты когда-либо замечал, как женщины инстинктивно уходят от мужчин, которые цепляются, и наоборот, тянутся к тем, кто свободен и холоден. В этой игре нет места слабости, и жажда – самый явный ее признак. Ты готов стать мужчиной, который вызывает желание своим равнодушием к желанию? Тогда начинай работать над собой сейчас. Строй стойкость, холодность и независимость. Женщина отдастся сама, когда почувствует в тебе мужчину, который не нуждается. А ты? Хватит ли у тебя силы отказаться от собственных желаний, чтобы получить то, что хочешь? Это не вопрос фантазий, это вопрос твоей реальности и твоей мужской силы. Внимай, это одна из самых жестоких и реальных проверок твоей ценности. Тишина мужчины, который не пытается доказать, уговорить или оправдаться, становится для женщины настоящим тестом, который она проходит инстинктивно и молча. В момент, когда ты перестаешь говорить, перестаешь бросаться за ее вниманием, когда твоя энергия становится холодной, сдержанной и непоколебимой, женщина оказывается перед выбором – уйти или остаться. И если она не уходит, это не просто совпадение, это сигнал, что ты уже победил в ее внутренней игре, что она сделала свой выбор, пусть даже не произнесенный вслух. Твоя тишина – это самая мощная проверка, которую ты можешь ей устроить, и она показывает тебе всю правду о ее намерениях и ценности. Ты заметил, как большинство мужчин боятся молчания, потому что они знают, что в тишине раскрывается вся их слабость, и они делают все, чтобы заполнить паузу словами, оправданиями, эмоциями. Но именно эта тишина, эта холодная пустота, без жалости и оправданий, заставляет женщину нервничать, сомневаться, испытывать внутреннее напряжение, а это ключевой момент, когда ее подсознание начинает говорить «я хочу быть с этим мужчиной». Если же она уходит, значит, она была с тобой лишь ради внимания, ради эмоций, ради удобства, но не ради настоящей связи. В этом и есть суть. Тишина мужчины. Не просто молчание, это испытание на истинную ценность и силу. Женщина, которая остается, выбирает не слова, не обещания, а энергию, позицию, внутренний стержень. Ты когда-нибудь замечал, как женщины инстинктивно проверяют мужчин на молчание и выдержку? Это их способ отделить тех, кто действительно стоит их времени, от тех, кто просто заполнители пустоты. Этот тест не для слабаков. Выдержать его может только мужчина, который не боится потерять, который стоит на своем и не цепляется. Ты готов пройти этот тест? Ты готов услышать правду, которую дает тишина? Если да, начни практиковать стоицизм сейчас, потому что именно он дает тебе ту холодную уверенность, которая заставит ее остаться. Комментируй, если ты когда-нибудь замечал, как тишина превращается в самый мощный инструмент привлечения и контроля. Сколько раз ты терял женщин из-за того, что боялся молчать и показывать свою силу? Вопрос не в том, кто громче говорит, а в том, кто тише молчит и сильнее держит паузу. Ты будешь тем, кто боится тишины, или тем, кто ее владеет. Выбор – твоя сила. Если ты думаешь, что взгляд – просто способ установить контакт, то ты глубоко заблуждаешься. Смотреть в глаза женщине – это не просто жест вежливости или внимания, это самый мощный акт психологического доминирования, который мужчина может применить в любой момент общения. Когда ты не отводишь взгляд, когда ты держишь ее взгляд, не смущаясь, не отступая, ты показываешь ей свое внутреннее превосходство, свою силу и контроль. Это не просто смелость, это сигнал, который доносится напрямую к ее подсознанию, говорящий «Я здесь, я стою крепко, я не боюсь тебя, и ты не сможешь меня сломать».
В этот момент вся игра меняется. Женщина начинает воспринимать тебя не как мальчика, который может быть легко отвергнут или обманут, а как мужчину, который контролирует ситуацию и может диктовать правила. Отведение взгляда — это признание слабости, податливости, страха, и если ты позволяешь себе отводить взгляд, ты отдаешь власть в руки женщины, даже если она этого не замечает. Тот, кто смотрит прямо в глаза, вызывает у женщины смесь страха и уважения, возбуждения и желания. Именно эта внутренняя борьба в ней и рождает сексуальное напряжение. Ты можешь говорить что угодно, но если ты не можешь выдержать взгляда, ты проиграл еще до начала игры. И не думай, что это просто про глаза, это про твою стойкость, твою способность быть хозяином своих эмоций, про твой характер, который не прячется за словами и фальшивыми улыбками. Каждый раз, когда ты смотришь в глаза и не отводишь их, ты посылаешь сигнал своей истинной ценности, своей мужской силы. Ты показываешь, что ты не боишься быть уязвимым, но уязвимость — это выбор, а не слабость. Сколько раз ты терял женщин из-за страха смотреть прямо? Сколько раз ты отводил взгляд, чувствуя, что это предательство самого себя? Комментируй, если тебе знакомо чувство, когда именно взгляд меняет весь ход общения, когда молчание и жесткость взгляда ставят точку в любой дискуссии и заставляют женщину слушать и подчиняться. Ты готов перестать бояться смотреть в глаза и начать использовать это как свое оружие. Тогда начинай тренироваться прямо сейчас. Стань мужчиной, чей взгляд говорит громче любых слов. Потому что именно в глазах рождается настоящая власть и доминирование. Ты готов принять этот вызов? Выбор за тобой. Будешь ли ты хозяином взгляда или рабом страха? Если ты все еще думаешь, что нужно объяснять, просить разрешения или вешаться на шею женщины с бесконечными разговорами и оправданиями, то ты ни капли не понял сути мужской привлекательности и сексуальной динамики. Уверенное приближение — это не просто физический шаг, это акт власти, это демонстрация внутреннего права на пространство, на внимание и, в конечном итоге, на тело женщины. Когда мужчина движется к женщине без слов, без извинений, без лишних вопросов, он ставит знак «я здесь». Он берет инициативу в свои руки и заставляет ее подсознание переключиться в режим ожидания и принятия. Почему это работает? Потому что женщина инстинктивно чувствует уверенность и власть мужчины, и вместо того, чтобы испытывать тревогу или сопротивление, она начинает ожидать этого прикосновения, этого контакта, словно это закономерный и естественный шаг. Ты когда-нибудь замечал, как в момент уверенного приближения меняется ее дыхание, взгляд становится мягче, руки расслабляются, тело начинает тянуться? Это не магия, это реакция ее нервной системы на сигнал силы и контроля, который ты посылаешь своим движением. Мужчина, который позволяет себе колебаться, спрашивать разрешения, сомневаться, моментально теряет эту власть и превращается из охотника в жертву, которая умоляет и просит. Уверенное приближение — это проявление твоей мужской энергии в ее чистом, безусловном виде. Это когда твой язык тела говорит «я здесь», «я хочу тебя», и это естественно. И помни, что это не агрессия и не грубость, это четкий, ясный сигнал, который заставляет женщину расслабиться и подготовиться к контакту, а не защищаться от него. Если ты хочешь перестать быть тем парнем, которого игнорируют и с которым играют в бесконечные игры, давай посмотрим, как ты будешь умолять, то начни именно с уверенного приближения, без слов, без лишних эмоций, просто действуй. Комментируй, если когда-либо чувствовал, как одно лишь твое движение меняло динамику всей встречи, как женщина начинала ждать твоего прикосновения сама,
Почему большинство мужчин так боятся проявлять эту уверенность? Потому что они не контролируют свои эмоции и боятся быть отвергнутыми. Но запомни, отказ – это урок, а не приговор. Ты готов стать мужчиной, который приближается с уверенностью и забирает то, что хочет, без лишних слов. Тогда перестань ждать разрешения и начни действовать. Власть начинается с одного шага. Хочешь услышать самую жесткую правду? Женщина не даст себя мужчине, который не умеет держать себя в руках, который теряет контроль над своими эмоциями, который скачет между желаниями и страхами, превращаясь в жалкое подобие мужчины. Контроль над собой – это не просто навык, это фундаментальный сигнал для женщины, который говорит ей: этот мужчина достоин быть лидером. Он способен держать под контролем не только себя, но и ее мир. Запомни, если ты не можешь управлять своим гневом, страхом, желанием, ты автоматически показываешь слабость, и для женщины это знак «опасно, небезопасно». Женщина инстинктивно ищет мужчину, который управляет своими внутренними бурями, потому что только такой мужчина может обеспечить ей безопасность, стабильность и власть над ситуацией. Этот контроль проявляется во всем: в твоем голосе, движениях, взгляде, молчании. Стоицизм – не пустой термин, а твой боевой щит и меч, которые защищают твою мужскую суть и делают тебя непоколебимым. Твой контроль – это то, что формирует твою ауру и твою ценность в ее глазах. Она почувствует, что ты не будешь терять голову от ревности, не станешь выпрашивать внимания и не будешь слепо подчиняться ее капризам. Именно поэтому контроль над собой становится прямым сигналом того, что ты способен контролировать и направлять ее желания, что ты не будешь жертвой ее настроений и манипуляций. Ты когда-нибудь замечал, как женщина тянется к тому, кто спокойно реагирует на ее игры, кто не поддается эмоциям, кто держит ситуацию под своим контролем? Это не совпадение, это закон природы. И наоборот, если ты теряешь контроль, она уходит, потому что мужчина без контроля – это мужчина без власти. Хочешь стать тем, кто правит игрой, а не тем, кто играет чужими правилами? Тогда начни с себя. Дисциплина, медитация, работа с эмоциями, физические тренировки, жесткое самоограничение. Контроль над собой – это первый шаг к контролю над всем остальным. Ты готов взять ответственность за свою внутреннюю жизнь и перестать быть рабом своих эмоций? Комментируй, если знаешь, как тяжело удерживать контроль. Но понимаешь, это единственный путь к настоящей мужской силе. Ты хочешь быть хозяином своей судьбы или вечным заложником собственных порывов? Решай сейчас. Хватит обманывать себя иллюзиями, что слова могут заменить реальную силу мужского прикосновения. Нет ничего мощнее и глубже, чем прикосновение, которое идет медленно, намеренно и с силой, словно ты держишь в руках не просто тело женщины, а ее сознание и эмоции одновременно. Это не поверхностный жест, это акт завоевания. Акт, который заставляет ее подсознание отключить все фильтры, все сомнения и сопротивления, потому что в этом прикосновении ты транслируешь свою власть, уверенность и безоговорочное право на близость. Ты можешь говорить часами, объяснять и убеждать, но это не произведет и 10-й части того эффекта, что медленное, обдуманное прикосновение, которое пробуждает в женщине древний инстинкт подчинения и доверия. Когда ты медленно проводишь рукой по ее коже, когда ты ощущаешь каждую реакцию ее тела и направляешь энергию прикосновения с силой и уверенностью, ты говоришь с ней на самом глубоком языке, который женщины не могут игнорировать. Это момент, когда слова теряют значение, а истинная мужская энергия берет верх. Ты становишься не просто желанным, а необходимым, потому что это прикосновение, это власть над эмоциями и телом женщины.
Сколько раз ты пытался объяснить что-то словами, а она слушала, но не слышала. А потом был момент, когда просто взял и прикоснулся, и все стало понятно без слов. Это не случайность, это навык, который должен быть отточен до автоматизма. Если ты хочешь перейти на новый уровень в игре, научиться говорить силой тела, а не пустыми словами, начни именно с медленного, уверенного и сильного прикосновения. Комментируй, если когда-нибудь чувствовал, как одно твое прикосновение меняло всю динамику между вами. Почему большинство мужчин упускают этот момент? Потому что боятся быть сильными, боятся взять на себя ответственность за эмоции женщины. Ты готов взять эту ответственность и показать, что настоящий мужчина говорит через прикосновение. Тогда перестань бояться быть сильным. В этом твоя настоящая власть. Хватит жить в плену чужого мнения и пытаться угодить всем вокруг. Настоящий стоик не ищет одобрения. Он стоит на своем, невозмутим и непоколебим. И именно эта независимость от внешних оценок вызывает у женщин и окружающих болезненную зависимость. В мире, где большинство мужчин гоняются за лайками, за комплиментами, за признанием, стоик выглядит как гора среди песков. Неподвижный, холодный и неприступный. Женщина, привыкшая к слабым, жаждущим одобрения мужчинам, испытывает невыносимое влечение к тому, кто не нуждается в ее «да», кто не спрашивает разрешения, кто не боится быть отвергнутым и не пытается всем понравиться. Ты понимаешь, что это значит? Это значит, что стоик становится центром ее внутреннего конфликта. С одной стороны, она хочет контролировать, с другой, она сама становится пленницей его независимости и силы. Это словно наркотик для женщины, зависимость от мужчины, который не нуждается в ее подтверждениях, который задает стандарты и не смущается ни перед кем. Ты когда-нибудь замечал, как женщины тянутся к тем, кто не играет по их правилам, кто не бросается на колени, а стоит прямо и гордо? Это не случайность, это природа сексуальной динамики. Стоик не строит свою ценность на чужом мнении, он сам себе закон, и эта внутренняя стойкость трансформируется в магнит для женщин. Они зависимы от его холодного спокойствия и уверенности, они хотят быть частью его мира, но при этом они знают, им не сломить этого мужчину. Если ты хочешь перестать быть пешкой в чужих играх, если хочешь стать тем, кто диктует правила и вызывает болезненную зависимость, перестань искать одобрения. Твой путь – стоицизм, жесткий внутренний стержень и абсолютная независимость от мнений. Ты готов перестать дрожать от страха быть непонятым и начать жить по своим законам? Комментируй, если чувствуешь, что тебе надоело плестись за толпой и хочешь стать мужчиной, чей внутренний холод вызывает настоящую зависимость у женщин. Выбор за тобой – быть ведомым или быть лидером, который не нуждается ни в чьем одобрении. Настало время отбросить все дешевые оправдания и самообман. В реальной игре с женщинами мужчина не объясняет, не оправдывается и не просит разрешения, он ведет и точка. Это не проявление грубости или диктаторства, а проявление истинной мужской силы, которая основана на внутреннем авторитете и абсолютном контроле над ситуацией. Когда ты ведешь без слов, без объяснений и попыток получить согласие, ты передаешь женщине четкий сигнал. Я глава, я принимаю решение, и тебе остается лишь довериться или остаться в стороне. И вот где кроется магия, именно такая позиция снимает с женщины ответственность за выбор, снимает напряжение и сопротивление, потому что ей не нужно бороться за контроль, она может спокойно подчиниться, расслабиться и отдаться. В момент, когда мужчина берет на себя роль лидера без лишних слов, женщина перестает испытывать внутренний конфликт между желанием и страхом, между контролем и сдачей. Ее тело и разум переходят в состояние покорности, которое порождает настоящую близость и страсть.
Ты видел, как многие мужчины запутываются в объяснениях, пытаясь договориться, и тем самым теряют все, что могли получить? Они становятся жалкими, слабые, зависимыми. И женщины это чувствуют как запах крови для хищников. Ведущий мужчина – это мужчина, который уверен в себе настолько, что не нуждается в подтверждении или согласии. Он действует, потому что знает, что это его право и его ответственность. Это не насилие, а власть, которая рождается из внутренней стойкости и контроля. Если ты хочешь стать мужчиной, который ведет, а не следует, который берет, а не просит, начни работать над собой, укрепляй свой внутренний стержень, оттачивай навык стоического спокойствия и холодной уверенности. Комментируй, если чувствуешь, что у тебя внутри горит желание перестать быть ведомым и стать тем, кто ведет игру с женщинами без капли сомнения и страха. Вопрос не в том, сколько ты говоришь, а в том, насколько ты силен молчанием и действиями. Ты готов вести или будешь вечно объясняться. Твой выбор, твоя жизнь.